So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the Mother Earth. And say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. It's going त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खण्डितं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मा सि नित्यं मृतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोद्वातात् अवाधरात्तात् सर्वतो माम् पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं वस्त्रस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरोम् कर्णादीन् पूर्वमुच्चार्य कर्णादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परतरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धं
Etatta manus varupam akaro purva rupam akaro madhyam rupam anusvara shanta rupam bindu rutta rupam nadal sannanam saurita sandhi saisha ganesha vidya ganaka rishi Nitre Gayatri Chandha Om Netaye Namaha Kumbhapataye Namaha Ekadantaya Vidmahe Vakrakundaya Dhimahe Tanno Danti Prachodayat Ekadantam Chaturahastam Pashamanko Shadharanam Radam Chavaradam Hastaira Dibranam Mushaka Vajam Raktam Lambodaram Shurpatarakam Raktavasutam Raktajandhanulipkagam Raktapushpai Supujitam Bhaktanum Kampilam Devam Jagatakaranam Achutam Ave Bhutam Vishtayadav Seha Purushat Param Evam Jayati Yonityam Sayyogi Yoginam Varaha Namo Vratapataye Namo Ganapataye Namo Prathampataye Namaste Su Lambodaraya Ekadantaya Vignanashine Shiva Sutaya Shri Varada Murtaye Namo Namaha Sakshat Shri Ganesha Sahaji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Jai Shri Mataji. Jai Shri Mataji. Дорогие братья и сестрички, вас приветствует Сахаджа-йоги из Карелии. Сегодня проведу вебинар я. Меня зовут Валентина. Давайте все вместе поднимем кундалини, сделаем бандан. Внимание высоко. Произнесем ом. Сегодня в рубрике «Знакомство о Карелии» мы посмотрим небольшой ролик о природе Карелии. Долго будет Карелия снизу.
опустилась безмолвно на скалы. Светится белая, белая, белая ночь напролет, и не понять, то ли небо в озера упало, и не понять, то ли озеро в небе плывет, долго будет Карелия сниться, будут сниться с этих пор остроконечные ели ресницы над голубыми глазами. Дельфий Матыч, сейчас мы сбалансируемся, и потом посмотрим лекцию Шри Матыча. Давайте еще все вместе поднимем кундалини и сделаем бандану. Внимание высоко. Произнесем ом. Левая ладонь открыта, правую направим к земле. Внимание на левый канал. Мать-Земля, пожалуйста, почисти левый канал. Шри Бхайрава, просвети наше прошлое. Три раза произнесем звук «са». Исполним мантру Шри Махакали Бхайрава. Еще раз «са». Откроем правую ладонь, левую направим в эфир. Внимание на правый канал. Мать, пожалуйста, почисти правый канал.
Раствори наше эго. Три раза хам. Шри Маха Сарасвати Хануман. Внимание направим на правый сводистан. Утверждая: мать, я ничего не делаю сам, все делаешь ты. И дадим внимание печени. Мать, пожалуйста, очисти наше внимание. Пусть внимание будет только на духе. Еще раз хам. Обе руки направим к земле. Почувствуем связь с землей. Мать Земля, пожалуйста, почисти нас. Питай в себя и трансформируй все ненужные, все тяжелые энергии. Раствори все ненужные мысли. Почисти первый центр. Пожалуйста, настрой наши вибрации в унисон со своими. Исполни мантру Шри Ади Бхуми Деви. Откроем левую ладонь. Внимание на левую муладхару, муладхару чакру. Мать, пожалуйста, очисти, оздорови левую муладхару чакру. Прояви в нас чистоту и невинность ребенка. Шри Нирмал Ганеша. Откроем правую ладонь, левую направим к земле. Внимание на правую муладхару чакру. Мать, только ты растворяешь все негативное, что есть в нас и направлено против нас. Мантра Шри Картикея.
Обе руки открыли, внимание на центральную Муладхара чакру. Мать, пожалуйста, очисти и оздорови центральную Муладхара чакру. Прояви в нас божественную мудрость Шри Ганеши. Мантра Шри Гаури Ганеша. Двенадцать имен Шри Ганеша. Сумукха, Экаданта, Капила, Гаджакарнака, Ламбодар, Виката, Вихнанаша, Ганатхип, Тхумракету, Ганатхьякша, Пхалачандра, Гаджананах. Произнесем ом. Внимание на большие пальчики, центральную свадистан чакру, сахасрару внимание. Мать, пожалуйста, приди в центральный свадистан. Раствори все блокировки центрального свадистана. Установи в нас творческие знания. Сделай нас сотворцами. Шри Сарасвати Брахмадева. Ом. Внимание направим на средние пальчики, центральный наби, сахасрару. Мать, пожалуйста, приди в центральную наби-чакру. Раствори все блокировки центральной наби-чакры. Дай нам чувство полного удовлетворения всем тем, что мы имеем. Установи в нас чувство меры. Шри Лакшми Вишну. Почувствуем войд на ладонях, вокруг живота, в сахасрару внимание. Мать, пожалуйста, отрегулируй работу войда. Установи в нас принцип учительства. Шри Адигуру Дататрея. Ом. Внимание направим на мизинчики, центральное сердце, сахасрару.
Мать, пожалуйста, приди в центральную анахата-чакру. Раствори все ложные привязанности, всю неуверенность, все страхи. Сделай нас свободными от всех и от всего. Дай божественную радость, уверенность, защиту. Шри Дургамата Чакатамба. Ом. Внимание на указательные пальчики, центральную вишудхи, сахасрару. Мать, пожалуйста, приди в центральную вишудхи чакру. Раствори в нас все зависти, все сравнения. Установи дипломатичность, тактичность, коллективность. Сделай нас непредвзятыми свидетелями. Шри Радха Кришна. Ом. Внимание еще на указательных пальчиках, межброви, сахасрару. Мать, пожалуйста, приди в хамсу чакру. Раствори все блокировки хамсы чакры. Сделай нас проницательными, различающими, самокорректирующими. Шри Хамса Чакра Свамини. Ом. Внимание направим на безымянные пальчики, Агью Чакру, Сахасрару. Мать, пожалуйста, приди в Агью Чакру. Раствори в нас все непрощения, всю гордыню, все тщеславие. Прояви в нас божественную любовь и сострадание. Шри Мария Иисус. Ом. Внимание в центр ладони, родничок. Мать, пожалуйста, приди в сахасрара чакру. Раскрой сахасрара чакру. Усиль нашу самореализацию. Шри Кальки, Шри Матаджи. Ом. Мать, пожалуйста, приди в сердце. Приди в голову. Приди в печень. Ладони сведем вместе,
немножко побудем настоящим. Произнесем ом. Посмотрим, сегодня я рассказывала вам о важности принципа Шри Лакшми внутри нас и о трех процессах, через которые мы проходим. Первый — это Шри Груха Лакшми. Фактически, он обычно празднуется на 13-й лунный день, когда считается, что домохозяйке положено что-нибудь подарить. И лучшим подарком для нее будет что-нибудь из кухонной утвари. Поэтому люди дарят ей какую-нибудь посуду. Фактически, это очень взаимообратная вещь, потому что если вы дарите посуду, то она должна что-то приготовить для вас. Это очень милый способ намекнуть. Приготовь что-нибудь для нас. Затем 14-й день очень важен, потому что это день, когда богиня выступает как сила. Как сила, потому что это был Шри Картикея, который убил Наракасура, демона. И он был наихудшим из всех. Его невозможно было убить. Поэтому Шри Шива и Шри Парвати вступили в брак ради этой особой цели, чтобы произвести на свет этого могущественного Шактипутру, то есть сына Шакти, известного как Шри Картикея. И он был рожден именно для того, чтобы убить этого ужасного демона по имени Наракасура. И он убил его. Именно в этот день, 14-й день. Этот день чем-то похож на Хэллоуин. Потому что это день, когда открываются ворота в ад. И всех демонов сбрасывают в преисподнюю. И вот почему в этот день в утреннее время нужно отдыхать настолько долго, насколько возможно, чтобы все демоны были спокойно сброшены, потому что некоторые из них могут все еще витать поблизости. Так что лучше позволить им убраться. Я имею в виду, что в той сфере, где вы находитесь, вы не особо чувствуете их существование. Но если бы вы пребывали в области подсознания или коллективного подсознания, люди даже видят некоторых духов, а также могут чувствовать их существование. Они видят черные пятна и все такое. Так что этот день очень опасен. Но поскольку Наракасура был убит, люди праздновали. Это празднование отмечается на следующий день, который считается днем Шри Дивали. Это день, когда люди также поклоняются Шри Лакшми, поскольку считается, что в этот день Шри Лакшми родилась на этой земле из моря, как я вам говорила в прошлый раз. Затем наступает день Нового года. Потому что на севере Индии это время, когда люди заканчивают сбор урожая. И они решили, что это очень хороший день для празднования Нового года. И фактически, это больше, можно сказать, социальная вещь в Индии.
Нам не обязательно этим пользоваться. Нам может подойти что-то другое. У вас может быть свой собственный Новый год. Потому что на юге, скажем, Махараштре, у них есть свой Новый год, как я вам говорила, где Шаливахан в своей династии основал другой календарь. И они отмечают это. Так что все эти вещи вовсе не являются строго регламентированными. Нужно знать, ничто не является строго регламентированным. Строгость идет от невежества. Это все для вас, для вашей радости и счастья. Вся система праздников существует для вашего счастья, а не для счастья какого-то времени или даты. Это для вас. Поэтому должно соответствовать вашим потребностям и пониманию. А также соответствовать вашему естественному строю жизни. Не должно быть пристрастия к какому-либо определенному типу культуры, определенному типу представлений. Это все для вас. Все эти праздники существуют для вас, а не для богов. У них нет этих праздников. Только для вас, людей, существуют эти праздники. И когда вы празднуете их, то это только для вашей радости и вашего счастья. И вот почему вы должны праздновать так, чтобы это приносило вам максимум счастья. И вы должны отмечать все праздники мира. Чем больше вы празднуете, тем больше счастья. Зачем упускать шанс, понимаете? Поэтому, как сахаджи-йоги, вы можете праздновать. Вы не можете загонять себя в тоску. То есть, как сахаджа-йоги, вы больше не принадлежите никакой определенной касте или сообществу. Вы принадлежите к вселенской касте. Когда вы начинаете принадлежать к вселенской касте, тогда вы можете отмечать все праздники всех религий и брать от них лучшее. Весь год вы можете отмечать все праздники. Узнавайте о них. Чем больше вы знаете, тем лучше. И пусть у вас будут всевозможные приятные вещи, чем бы вы ни воспользовались, какой бы тип вы ни использовали, в любых областях, странах и культурах. И вот как мы должны быть более праздничными. Так вот, последний день очень важен. Это весьма глобальный день, я должна сказать. Он называется Бхая-дуджа. Или еще на маратхи его называют Вау-диджум. Есть разные названия. Это день братьев и сестер. Так вот, братско-сестринские отношения должны быть очень-очень крепкими. И нужно поддерживать чистоту этих отношений. Вы не обязательно должны быть рождены братьями и сестрами. Не обязательно. Но вы рождены, потому что если вы реализованные души, вы рождены как братья и сестры. Так что эта чистота должна поддерживаться в обществе сахаджа-йоги. Очень важно, чтобы мы старались развивать это положение, что братья и сестры — это нечто очень чистое, их отношения очень чистые. И они совсем не должны оспариваться. Это работает до такой степени, что даже если вы называете кого-то своим братом, то он ваш брат. И чем больше вы развиваете эти отношения, тем лучше будет ваша левая вишуди. Потому что левая вишуди — это отношение с Богом, как с братом. Или с богиней, как с сестрой. Так вот, сестра Шри Кришны, как вы знаете, родилась у Нанды. А сам Шри Кришна родился в тюрьме. Поэтому была произведена подмена. Ее необходимо было перенести на его место. И затем, когда Канса, дядя Шри Кришны, попытался убить эту девочку, она взлетела в небо и, обратившись молнией, сказала: «Твой убийца все еще живет в Гокуле, он все еще там».
Так что та самая молния, которую мы видим, представляет собой эту энергию, которую мы называем Шри Вишну Майя, и это силы сестры. Если ваши сестринские чувства по отношению к женщинам хорошие и крепкие, ваша левая вишуди будет очень хорошей. У нее есть много других качеств. К примеру, человек, у которого очень хорошая левая вишуди, это очень уверенная в себе личность. Более того, что бы он ни сказал, все сбывается. Даже если он говорит что-то по ошибке, это сбывается. Левая вишуди – это очень могущественный центр. Такой человек, когда бы он ни заговорил, скажем, чтобы раскритиковать что-то, или прекратить что-то, или выразить свой протест против чего-то, у него есть сила разрушить все, чего он не хочет. Понимаете, подобно тому, можно сказать, как Христос. Его левая вишуди проявилась в его отношениях с Марией Магдалиной. Когда он встал и сказал, что те, кто не совершил ни одного греха, могут бросать в нее камни. Так что это его сила. Грех людей просто сразил их на повал. Они были уничтожены, потому что грех там присутствовал. И грех был на левой вишуди. Чистоты не было. А когда чистоты нет, и человек, который настолько чист, говорит такую вещь, все эти люди теряют свои силы. Они не могли даже бросить камень. Затем эта его сестра позже родилась, как Шри Драупади. Это произошло совсем недалеко от Вани, где мы были, вы знаете. И там мы видели. Гавин, ты помнишь, когда мы ездили в Нагпур? Она родилась рядом с Вани, в том месте. И там есть очень большой храм. Ее звали Шри Драупади. И вы знаете, как Шри Кришна старался спасти ее целомудрие. Сейчас люди, я слышала, пытаются также говорить всякие вещи против Марии Магдалины и против Христа и так далее. Это признак разложения наших мозгов и нашей нравственности. То, что мы не способны увидеть чистоту ни в каких отношениях. Мы не способны увидеть никакую чистоту ни в каких отношениях. Поэтому мы, как сахаджа-йоги, должны развивать это как можно больше. Но вместо этого что я обнаруживаю? То, что люди, особенно на Западе, стараются думать, кого бы нам с кем поженить. Так установлены эти отношения. Это неправильно. Нет никакой необходимости без конца организовывать браки и играть в эту романтику и прочее. Если брак должен состояться, он состоится. Но не портите атмосферу. Есть люди, подобные сводникам, которые постоянно пытаются устраивать браки, понимаете? И испытывают большую гордость, устраивая браки то одних, то других. Это нежелательная вещь. Не нужно делать этого. В постоянной организации браков нет ничего добродетельного. Когда приходит время брака, он случается. Во времена Шри Мухаммеда Сахиба стал серьезный вопрос, потому что тогда было очень мало мужчин и много-много женщин всевозможных возрастных групп. И они не знали, что делать, как спасти этих девушек, потому что так много мужчин погибло в войне. Тогда они спросили, что же делать в возникшем положении, когда произошла такая катастрофа. И осталось так много женщин и очень-очень мало мужчин. Он ответил, хорошо, можете брать в жены четверых или пятерых женщин, и вы можете заключать браки в любой возрастной группе. Потому что если вы должны жить в соответствии с дхармой, это означает брак и его коллективное признание, а не отношения без брака. Вот он и сказал, хорошо, можете жениться даже 5 раз, но вы должны жениться. Без брака вы не можете жить вместе. И вот почему он подчеркивал, что каждый человек должен жениться и не должен иметь отношений без брака. Это считалось грехом. Вместо этого мусульмане сейчас думают, что это их право брать в жены 5 женщин. Я имею в виду, когда мужчин больше, а женщин меньше.
Это неправильно. Вы должны найти решение. И в то время даже отношения между сестрами и братьями пришлось разграничить, потому что была большая проблема. Так что он сказал: «Хорошо, дети, рожденные от одних и тех же родителей, не могут жениться, а двоюродные могут. В то время». Сейчас времена изменились. Время уже не то. Мы не на войне, ничего подобного не происходит. Такой проблемы нет. Поэтому давайте сейчас установим чистые отношения между братьями и сестрами. Фактически, когда мы впервые вводили эту функцию Шри Дивали, я попросила людей найти себе одну сестру. У каждого мужчины должна быть одна сестра. Поэтому нужно найти одну. И затем, в тот день я сказала: давайте мы начнем делать так. В следующий раз, когда мы встретимся в другой день, под названием Рахи Пурнима, вы повяжете нить Рахи тем же братьям и сестрам. В Индии мы тоже так сделали, и это сработало очень хорошо. Но там взаимоотношения настолько крепкие. Однажды Тхумал, вы знаете, повязал ее Рауль Бай. И сейчас, даже если я говорю что-то Рауль Бай, ему не нравится. Это разрослось до такой степени. Это так мило, вы знаете. И даже жена Тхумала уважает Рауль Бай как старшую сестру, понимаете? Это очень мило. Подобным образом установлены многие отношения. И на следующий год, мне кажется, Рауль Бай стала сестрой одного из наших поверенных, которого сейчас там уже нет. И она всегда поддерживала все эти отношения. И они тоже. Я имею в виду, представьте себе. Все обстоит так, что эти взаимоотношения такие особенные, такие близкие и такие чистые. И такие взаимоотношения нужно выстраивать с любой дамой, женщиной или с любым другом, которого вы хотите иметь. И нужно помнить, что это не должно переходить определенные границы, нужно соблюдать мариады, а иначе они сначала станут братьями и сестрами, а потом поженятся. Это невозможно. Поэтому у нас должны быть границы, это очень важно. В сахаджа-йоге у нас должны быть мариады и границы. И вот одна из них. Как только вы называете кого-то братом или сестрой, это абсолютно чистые отношения. Если мы пойдем немного дальше и поговорим об этих взаимоотношениях, то отношения, как я вам уже сказала, с младшими братьями вашего мужа должны быть такими, словно это ваши младшие братья. Все они, младшие братья вашего мужа или сахаджа-йоги, которые младше вашего мужа. То же самое можно сказать и для всех мужчин. Женщины, которые старше ваших жен, подобны сестрам, старшим сестрам. Я имею в виду, эти отношения настолько милые и дают вам определенную степень понимания, какую дистанцию с кем держать. С кем вести себя свободно, а с кем держать дистанцию. И это должно поддерживаться таким прекрасным образом, чтобы эта чистота не портилась. Вы должны поддерживать чистые стандарты. Это питание сахаджа-йоги. Это питание вашего роста, чистоты. Чистота — это самая важная вещь для нас. Чистота во всех отношениях. Если вы чисты, вы не сделаете ничего фальшивого. Ничего такого, можно сказать, что не является чистым. Так что прежде всего вы будете чистыми сами. И вы будете принимать чистоту, вы будете ценить чистоту. Чистота будет вашей поддержкой. Любая нечистота не сможет взаимодействовать с вами или будет стараться найти с вами компромисс. Вот почему чистота — это имя вашей матери. Вы знаете, что мое имя — чистота. И эта чистота такова, что она очищает все. Просто очищает. Чистота должна быть такой, чтобы она очищала. А иначе эта чистота не имеет смысла. Например, мыло очищает, так? Но вы не очищаете мыло. Разве вы очищаете мыло? Я имею в виду, какие-то сумасшедшие люди могут.
Я знаю таких людей, которые моют даже кран, а также воду. И вот почему. Вот почему эта вода является очистителем. Вода – это очиститель. Вода очищает нас физически. А также наши яды выводятся из нашей печени с помощью воды. Вода – это очень важный элемент в удалении всех проблем. Вы используете воду для столь многих вещей, вы знаете, как она это делает. Так вот, эта Шри Лакшми, которая является очищением, родилась из воды. Вот почему ее назвали Марией, как я вам говорила. И меня тоже зовут Нира, что означает «рожденная из воды». Итак, нужно понять, что сегодняшнее послание заключается в том, что мы должны прививать чистоту внутри себя. Мы не должны обманывать себя. Обманывать легко. Но мы должны прививать чистоту внутри себя в качестве нашего собственного достижения, в качестве нашего украшения, в качестве нашей красоты. А не просто потому, что это трудоемкая вещь или очень трудное дело. Не поэтому. Она должна достигаться с большим удовольствием и радостью. Как нам нравится принимать ванну и быть чистыми, быть представительными. Точно так же мы должны стараться очищать наши мысли. Просто направляя на них внимание, мы можем очищать их. Нужно заставлять мысли быть чистыми. Прежде всего, зачем нам вообще иметь мысли? Но даже если они у вас есть, пусть это будут светлые и чистые мысли. Даже если они должны у вас быть, пусть это не будут мысли, полные высокомерия, агрессии или страха. Некоторые люди думают, что если у вас есть мысли о страхе, то это очень хорошо. «О, я напуган, я боюсь». Это не чистота. Зачем вам бояться? Это означает, что ваша левая вишуди заблокирована. Нет необходимости иметь какой бы то ни было страх. Не нужно иметь страха какого бы то ни было рода. Если же вам приходится испытывать страх, это значит, что с вами что-то не так. Если вы верите, что Бог превыше всего, вы реализованная душа, и что Бог позаботится о вас, что Он ваш Отец, что Он открывает вам свои врата, тогда чего бояться? Многие люди так думают, что если у вас есть страхи, значит, вы смиренны. Смирение совершенно отличается от испуганной личности. Это совершенно другое и не имеет ничего общего со смирением. Так что быть смиренным – это одно, а быть испуганным – это другое. Сахаджа-йогам очень легко распознать с помощью своего вибрационного осознания, что такое страх и что такое смирение. Поскольку смирение наполнит вас вибрациями, а страх заблокирует всю вашу левую сторону. Таким образом, очищение нашего ума происходит с помощью определенных методов понимания самих себя. Первое из пониманий, которое нужно иметь, это то, что мы рождаемся в семье, рождаемся в обществе, рождаемся в так называемых религиозных сектах и тому подобное. То есть все эти закрепления погрузили нас в определенное количество нечистоты, которое может дать нам эго, суперэго, все что угодно. Поэтому, чтобы поддерживать все это в чистоте и простоте, обращайтесь к элементу воды настолько, насколько возможно. Он помогает с обеих сторон. Он помогает эго и помогает суперэго. Обращайтесь к элементу воды. И это то, чем является Шри Лакшми. Шри Лакшми – это та, кто дает вам таттву Шри Махалакшми. Только от Шри Лакшми приходит принцип Шри Махалакшми. И это после очищения через процесс Шри Лакшми.
Христос сказал, если хотите, я могу дать вам золото, золотые слитки. Вы можете жить с этим. Но только те, кто любит меня, войдут в Царство Бога. И я разделю пищу вместе с ними. Это значит, что только с теми, кто чист, я разделю еду. Я не стану есть с людьми, которые нечисты. Он был таким... Я имею в виду, все инкарнации осознают это. Что они должны быть чистыми людьми, и что они должны помогать чистым людям. Но он так ясно сказал это, что если вы хотите Шри Лакшми, вы можете иметь ее. Имеется в виду деньги. Но это не Шри Махалакшми. Поэтому от Шри Лакшми к стадии Шри Махалакшми. Вы уже получили свою реализацию. Вы не знаете, насколько сильно вы ее уже получили. У вас внутри уже есть принцип Шри Махалакшми. А что же такое принцип Шри Махалакшми? Вот в чем вопрос. Могу я вам его задать? Что такое этот принцип Шри Махалакшми внутри вас? Это все связано с духом. Нет, у вас есть сила. У вас внутри есть силы Шри Махалакшми. Вам это известно? Она дает вам удовольствие. Удовольствие? Нет. Удовольствие от дачи реализации. Идите дальше, еще дальше. Удовольствие — это не сила. Удовольствие — это то, чем вы наслаждаетесь. А у вас есть сила Шри Махалакшми. Сила поддержания. Сила поддержания. Это не сила. Сила означает, что у вас есть сила делать что-то. Сила распространять сахаджа-йогу. Это очень неопределенно. Давайте поконкретнее. Сила давать реализацию. Эволюционировать. Но эволюционировать — это ваше личное. Сила — это то, что вы делаете для других. Но я же вам только что про нее говорила. Это очищать. У вас есть сила очищать. Как вы лечите людей? Очищая их. Понятно? А теперь просто подумайте, как вы очищаете других? Разговаривая с другими, вы можете очищать их. Касаясь других, вы можете очищать их. Глядя на них, вы можете очищать их. Один человек, который является реализованной душой, очищает всю атмосферу. Атмосфера очищается. С того момента, как я приехала, стало достаточно тепло. Вы очищаете все. Вы очищаете этот свет. Замечаете ли вы это? Вы пробуждаете свет. Джейши Матачи, разнесем ом. Правую руку положим на сердце, пошлем мир и любовь всем людям на планете Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Сегодня мы сделаем еще 7-дневный бандан. Бандан любви. Правую руку, пальчики правой руки собрали в пучок, направили на левую ладонь и проецируем желание.
человечество, планета Земля, любовь. Джесси Матаджи. Делаем гандан. Джесси Матаджи. Второй раз. Человечество, планета Земля, любовь. Джесси Матаджи. Джесси Матаджи. Третий раз. Человечество, планета Земля, любовь. Внимание в Сахасраре. Джесси Матаджи. Джесси Матаджи. Четвертый раз. Человечество, планета Земля, любовь. Джесси Матаджи. Пятый раз. Человечество, планета Земля, любовь. Джесси Матаджи. Шестой раз. Человечество, планета Земля, любовь. Джесси Матаджи. И последний раз. Человечество, планета Земля, любовь. Джесси Матаджи. Джесси Матаджи. А теперь на ладони, на левой, пишем «Я» в центре ладони, делаем бандан. Джесси Матаджи. Ладони сведем вместе, произнесем «Ом». На этом мы с вами прощаемся. До следующих встреч!